Дед да баба как-то жили. Жили сами по себе. Жили-были, не тужили в простой рубленой избе. Говорит старик старухе: ты пока пеки пирог, а я за рыбою на речку. Да и вышел за порог. Наловил рыбешек много, очень много, целый воз. И по зимней по дороге не спеша домой повез. Едет, смотрит, на дорожке калачом лежит лиса. Завернулась, поджав ножки. Это что за чудеса? Вот подарок бабке будет. Воротник чай не дошит, а лиса не ворохнется, будто мертвая лежит. Положил навоз лисицу, взял лошадку под усы. Ай, какие мы с тобою нынче правы молодцы! Но, совраска, ждет старуха, и пошел-пошел вперед. А лисичка, ох, хитрюка, только этого и ждет. Видит, дед назад не смотрит. Подождав еще немного, потихоньку рыбку с возу побросала на дорогу. А потом за рыбкой следом тут же спрыгнула сама. Что ж, теперь она с обедом. Радуйся, кума-лиса! А старик зовет старуху: посмотри скорей на воз, воротник тебе на шубу я с рыбалочки привез. Прибежала, смотрит, смотрит, не видать воротника. Да и рыбы тоже нету, забронила старика. Ты обманывать? Поди уж! Ах, такой ты и сякой! Раздосадовалась бабка, чуть не кинулась с клюкой. Дед, смекнув, что обманула его хитрая лиса, чуть погоревал, конечно, поворчал на небеса. А лиса собрала рыбку, да и кушает себе. Мимо серый волк голодный пробегает по тропе. Здравствуй, лисонька-сестричка. Здравствуй, братец серый волк. Дай мне немножко рыбки, просит волк и сразу смолк. Ну, лови ты сам и кушай. Не умею я ловить, эка. Я ведь наловила, и давай его учить. Ступай к проруби на речку, опусти туда свой хвост, приговаривай словечки, наговор довольно прост. Ловись рыбкой, мала и велика, ловись рыбкой, мала и велика, ловись рыбкой, мала и велика. Жди себе, пока на хвост не прицепится она. Волк трусцой бежит на речку, опускает в прорубь хвост. Громко говорит словечки, а на улице мороз. Вслед за ним лиса явилась. И давай вокруг ходить, да причитывать словечки, но другие говорить. Ясно в небе горят звезды, мерзни волчий хвост скорей. Что ты там, сестричка, шепчешь? Чтоб ловилась побыстрей. Утром встало солнце ясно. Волк дрожит, совсем замерз. Стал тянуть хвост, да напрасно. Он ведь к проруби примерз. Эка, сколько привалило! Видно, много рыбы тут. Смотрит, из деревни бабы к речке за водой идут. Увидали, закричали: «Волк! Скорее бей его!» Колотили коромыслом, в ход пустили и ведро. Прыгал волк, рычал от боли, хвост, конечно, оторвал. И пустился без оглядки, еле-еле убежал. «Хорошо же, я, сестричка, тебе тем же отплачу. Вот поймаю среди леса и тогда поколочу». Между тем лиса-сестричка, пока волка били бабы, думает: «Стащу яичко или курочку хотя бы». Забралась в одну избушку, бабы там пекли блины.
да попала в катку с тестом, что стояла у стены. Перемазалась, с испугу бросилась бежать долой. А навстречу волк сердитый. «Так-то учишь, ну-ка стой! Посмотри, меня избили, глазом не видать низги!» А в ответ ему лисица: «Волчик, братик, помоги! У тебя хоть кровь немного, меня ж били посильней! Вот, мозги текут по телу, силы нет уже моей! Как идти теперь не знаю, я едва-едва плетусь, не дойду, боюсь, до леса, по дороге и свалюсь!» «И то правда, где тебе уж? На меня скорей взберись, довезу тебя до леса, только знай, сиди, держись!» Вот сидит лиса на волке, припевает потихоньку, а сама одной лапой крепко держится за холку. Битый небитого везет, битый небитого везет. Что поешь, лиса, сестричка, не пойму совсем никак. Битый битую везет. Так, сестричка, точно так.